Я тут решила сходить в супермаркет, и тут увидела этот прекрасный пакетик. Не, ну а что? В нем вроде бы удобно. Все, решено, остаюсь тут жить. Кстати, здесь же еще можно прятаться от хозяйки, когда она меня заставляет купаться. Алиса, я вообще-то все слышу. И купаться ты все равно пойдешь. Теперь я знаю, где ты прячешься постоянно. Упс, ну вот же, блин, теперь у меня нет тайного места. Надо новое найти.